Сегодня у нас с Софией обзор. Обзор вот такой красивой принцессы, да? Софийка уже показывает нам эту принцессу и дворца, где она живет. Да, София? Да. Вот такая у нас принцесса, мы посмотрим ее поближе. У нее белое платье, а на талии красивая розочка, да? И в форме декольте тоже есть маленькая розочка, да. Так, наша принцесса очень любит украшения. Красивый браслетик, да. Есть диадемка, сережечки разные. Заклеена. А мы сейчас ее откроем. Заклеим. Да, и будем играть. Да, Заклеим. София? Да. И колье такое красивое колье. Ну, давай мы ее откроем. Вот такая у нас красивая принцесса. Так, а теперь посмотрим дворец, в котором она живет, наша принцесса. Так, открываем красивые прозрачные двери. А посмотрите внимательно, что же там? А там у нас маленькая спаленка. А на дверце ручки сидит баба. Тут у ванночки есть большое зеркало в красивой рамочке. Так, и есть такая тумбочка. Можно открывать тумбочку и хранить всякие драгоценности нашей принцессы. Так, а посмотри, Софийка, тут зеркальце опускается, и есть умывальничек с красивыми серебряными такими краниками, да, с горячей и холодной водой. А давай посмотрим, Софийка, дальше. Мы двери открываем. И тут в спаленке есть у нас такая большая кровать. Мы сейчас всем покажем, какая у нас кровать большущая. Так, есть подушечка, такая красивая кроватка. Опа! И балдахин такой, чтобы было удобно нашей принцессе спать. Да, гардеробная. Сколько вещей, посмотри, тут и есть разные туфельки и босоножки. А наверху есть вешалочки. Да, Софийка? Тут есть даже столовая. Мы открываем нашу столовую. Опа! Стол и 3 стульчика. Софийка нам показывает. Вот такие стульчики есть. Этот стульчик в виде бабочки может сидеть маленькая фея, которая прилетит в гости к нашей принцессе. А тут будет сидеть маленькая русалочка. В форме стульчик, в форме такого красивой ракушки. Так. А это будет сидеть наша принцесса в форме цветочка. И будут пить чай, да, София? Она очень любит гостей, наша принцесса. И всегда рада им. И вот у нас такой красивый есть праздничный стол. Тут на праздничном столу есть и пирог, который принцесса испекла, печенечка, клубничка в шоколаде, всякие угощения. Да, София? Мы будем играть, да? Будем играть с маленькой принцессой. Вот наша принцесса села пить чай с Софийкой, да? Софийка будет играть с маленькой принцессой чаепитием, да? Будет угощать, вот, будет угощать нашу принцессу чаем. Так, вкусный чай? Очень вкусный.
Да. Пока. Ставьте лайк. Всем пока, ставьте лайк.